приезжаю, я в понедельник гощу в него. Нравится мне деревенька его. Летом я убираю красиво, и старик мельтнет птица на него. Вся Анатолия в зеленых садах, домики в ней на высоких столбах. Все это местность вода понимает, так деревня весной всплывает, словно Венеция. Старый Розарий любит до страсти свой низменный край. Вдов он, без детей, имеет лишь внука. Торной дорогой ходить ему слуга. Завтра вверх по страну прямиком, сбегать лесами ему ни по чем. Знает он много рассказы забавные про деревенских охотников славных. Я от Мазаря рассказы слыхал, дети, для вас я один записал. Я в понедельник гощу у него, нравится мне деревенька его.